Для начала мы собрали, конечно же, маркетинг, провели маркетинговые исследования. Для чего? Брасловец Геннадий Анатольевич. Врач-гастроэнтеролог. Разработчик биологически активных добавок Choice и главный консультант по продукции. для того, чтобы не создать то, что уже, собственно говоря, есть и которое уже применяется, чтобы действительно была какая-то уникальность продукта, с которым было бы приятно работать. И после проведенных маркетинговых исследований пришли к выводу, что все биодобавки, которые присутствуют на рынке Украины, они делятся на две категории. Это, как я их называю, восполняющие биодобавки, содержащие витамины, микроэлементы, белки, жиры, углеводы, которые необходимы человеку каждый день, который он получает с пищей и недополучает с пищей, потому что Наше питание, конечно же, оставляет желать лучшего. Я всегда спрашиваю, кто ест три раза в день, обычно мало кто поднимает руки, кто ест один раз в день, обычно все поднимают руки. Поэтому согласитесь, что восполняющие биологически активные добавки необходимы каждому жителю Украины. И лечебный компонент, который состоит из лекарственных растений, издавна применяющихся как на территории Украины, и также за ее пределами. Вот разработали мы фитокомплексы и отдали их в ПАХ на э, дальнейшую доработку в группу Владимира Федоровича. Ну и, конечно же, были бы обычные фитокомплексы, состоящие, состоящие из лекарственных растений. Пока Владимиру Федоровичу не пришла э, гениальная мысль. Э, Владимир Федорович вообще человек гениальный, насколько я знаю пришла мысль объединить два этих компонента. То есть питательный компонент, который э, представляет собой проросшие зерны овца, пшеницы, кукурузы. И э, фитотерапевтический компонент, который представляет собой смесь различных лекарственных растений. Этим объединением, ну, можно сказать, создали уникальнейшую новую биологическую активную добавку, аналогов которой нет не только на Украине, но и в мире. Потому что, смотрите, если мы просто будем питать организм полезными веществами, то это очень хорошо. Но еще лучше, если мы будем проводить в то же самое время и профилактику каких-либо заболеваний. Если мы будем просто проводить профилактику каких-то заболеваний, а в организме не будет хватать полезных веществ, то организм ну, будет напоминать ну, плохо надутый воздушный шарик или мяч, который весь такой сморщенный. И как бы мы его не лечили, он все равно таким и останется, потому что лечит себя сам организм. А все, что мы вводим в него извне, только помогает лечению. Даже есть такая латинская поговорка. Которая звучит примерно так: природа лечит, врач помогает. То есть лечит сама природа. Э, таким образом, создана была биологически активная добавка на основе проросших зерен э, или прозеров, и, естественно, было очень интересно, насколько э, сочетание компонентов удалось в э, сочетании компонентов удалось достичь как лечебного, так и профилактического воздействия. Выпустили биологически активную добавку, зарегистрировали, провели клинические испытания, которые уже показали ее эффективность. Но, конечно, очень было интересно, когда ее уже начнут массово использовать. И как только компания Choice выпустила комплекс биологически активных добавок на рынок Украины, сразу же началось большое количество звонков, много звонков с просьбой ответить на вопросы. И очень много было таких, можно сказать, настороженных вопросов. То есть люди говорили, мы начали принимать биологически активные добавки, и нам стало как-то не очень хорошо, стало плохо, стали какие-то неприятные симптомы появляться. И мы обрадовались. Казалось бы, кощунственно, да? Люди, людям плохо, а мы прыгаем отчасти что какие хорошие биологически активные добавки изобрели. Дело в том, что, как я уже говорил, когда человек начинает принимать биологически активные добавки, у него начинается процесс очистки организма на клеточном уровне. И шлаки выходят из организма. Но шлаки могут выделяться только через органы выделения, а в них они могут попасть только с током крови и лимфы. И поэтому, когда шлаки начинают выходить из клеток внеклеточного пространства и попадают в кровь, через которую они транспортируются в органы выделения. Наступает такое как бы временное загрязнение крови, которое в свою очередь может э, раздражать окончание вегетативно-нервной системы и э, все проявления вот этих неблаг... неприятных симптомов являются симптомами э, раздражения вегетативной нервной системы. Это процесс временный, как вы уже убедились, в этом процесс времени в дальнейшем. По мере выхождения шлаков организм начинает себя чувствовать, и человек вместе с ним начинает себя чувствовать все лучше и лучше, что приводит к укреплению его здоровья и улучшению качества жизни. Я надеюсь, что пройдет еще, ну не так много, один-два года, и э, биологически активные добавки, фитокомплексы компании Choice завоют прочное место на рынке Украины и за ее пределами.